Ассаламу алейкум. Приветствую зрителей программы «Неделя». Мы расскажем о самых важных событиях за минувшие 7 дней. Развитие горных районов на особом контроле. Глава Чеченской Республики провел совещание с руководителями муниципалитетов и профильных ведомств. В нашем районе построено 64 индивидуальных жилых домов с полной обстановкой. Уникальный исламский центр и мечеть с 5 минаретами. В Грозном активными темпами идет строительство крупных религиозных объектов. В медресе имени Ташухаджи Аль-Индари стартовала приемная кампания. Сколько длится обучение и какие именно знания получают здесь студенты, расскажем в нашем выпуске. Глава Чеченской Республики Рамзан Хаджи Кадыров вместе с соратниками совершил джума намаз в мечети имени Хамзата, да будет доволен им Аллах. Дяди пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует. Пятничную проповедь прочитал богослов Магомед Саралиев. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون يا الله ديلا شهقيرة قيرش شايب وشودك عملين شاتان تحنوشون حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا شاديغا حيسب ديلش دال شان حيسب دلي حلق وزنوا أعمالكم شي عمل شؤوز لشتخن قبل أن توزنوا الله دال شي عمل شؤوز لحلق اليوم عمل ولا حساب تخن عمل يديدشون حيسب ديداتشون وغدا حساب ولا عمل أمكان دون دوش قيمة دينه تو الله دال حساب ديردو عمل يشخرياتشون. По завершении проповеди верующие выстроились в ряды и совершили пятничную молитву. Рамзан Хаджи Кадыров провел совещание по вопросам социально-экономического развития сразу 3 высокогорных районов – Шатойского, Шаройского и Тумкалинского. В этих муниципальных образованиях наблюдается устойчивый рост по многим показателям. Растет число рабочих мест, развивается жилищное строительство. Какие задачи стоят сейчас перед местными властями, расскажем в нашем сюжете. Динамика развития Шатойского, Шаройского и Тумкалинского районов хорошая. В плане социально-экономического направления муниципальные образования не отстают от других, отмечают на совещании под руководством Рамзана Хаджи Кадырова. Глава региона выслушал и проблемные вопросы. Район развивать еще, в частности, и Тумкалинский район. В последнее время в последующем самый район. Район, что он хора, район. شيء كوت سكبتوشتون هو شيء دلعون شريوش سنة داخل بولش عيد البلح بولشارا داق باهر هو شات سيا هودل ردو ألج هو خردو ألج سيا إدادون ويكيجي دودون. В Шатойском районе построено 64 дома с полной обстановкой. Возведены мечети, школы и детские сады. С докладом выступил руководитель муниципалитета Руслан Акаев. Свой доклад о социально-экономическом развитии Шатойского муниципального района, с вашего позволения, хотел бы начать благотворительной помощи, оказанной региональным общественным фондом имени Героя России Ахмад Хаджи Кадырова. Да Аллах зот Кобалдайцун. В нашем районе построено 64 индивидуальных жилых домов с полной обстановкой 36. Построены мечети 6, в том числе в текущем месте селений Урдухой был построен на 500 мест. Построена сельская библиотека Малой Лахваранды. Построена столовая общеобразовательная организация 2. Это общеобразовательная школа Лахваранды и общеобразовательная школа Бекум-Калей. Ведется строительство центральной мечети в селении Шатой на 2500 мест. Также оказана финансово-продуктовая материальная помощь на общую сумму 141 миллион рублей. В некоторых отдаленных селах слабая сотовая связь и интернет. С этой проблемой Рамзан Хаджи Кадыров поручил немедленно разобраться. Саюрт Игурген юртут от район центр 35 километров. Связи вот уж проблемы от юрта. Юр отдален юртусы. Связь сахальцы интернет сахал да болба. Ату бас да юрт хошна. Мела проблема юк изхуг ала аль ирхсул. هذا هون ده جزء связь да. جينا عيش هو خلدو باتي نبراتش قاعد عايش ما يدلوا له سنة ما شفنا. нет هو جينا خلجة связь تقولش ولا إيه أحد حالة عواش عاش خلج دون نيس تقول ده كابل تغيير بالبوا وبشي связь ضايع قريش وده سدون
тонжу связь уезжать или может метр сатир связь или связь даяк дон общая связь очень идеал дастон хордина десятки миллион ночь рахч ардаш боиш дастон деньярчка связь очень дон сега интернет бабеш салч дон беш диш му дастон общественный медицин дон на связь салч аму бизнес сега дастон то горные территории развивать и я чудо сега связь дастон تهني حقيقي دون связи алурдуашсиге или дон ошун проблем ширю алдастон. В Шаройском районе ситуация стабильная. Все работы в муниципалитете ведутся на улучшение условий проживания граждан. В первую очередь хотелось бы отметить работу регионального общественного фонда имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова Далгазут Облдольцин. Построена мечеть село Кинхи на 700 мест. Проведены работы по газификации 5 населенных пунктов Химой, Кинхи, Чайри, Бути. Проведены работы по дегазификации этих же поселений. Хотелось бы отметить, прямой эфир. Вопрос. По дегазификации село Кинхи. Цуна набулин от Белхшал, Беркат, Делла, Кидайол, Койурт, газификации, еш, до газификации, еш, нернарка, челс газ, югш, полностью Белхш, Берхалицуна, Дейлрейс, Хуил, Делшир, Дадойл, Амели, Лоштег, Ишткастен, Уэмехкнан, Амануна, Дейлрейс, Хуил, Элласуна, от Шаройский муниципальный район, Бехш, Мелбо, Бахар, Хуашкара, Иштдаэлбош, Ишбугуттер. Все докладчики упоминают вклад регионального общественного фонда имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Исключением не стал и Тумкалинский район. За счет средств благотворительной организации много чего сделано во благо граждан. Доклад о социально-экономическом развитии Тумкалинского муниципального района хотелось бы начать с ключевого источника решения всех имеющихся проблем района, с всесторонней благотворительной помощи, оказываемой региональным общественным фондом имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова Далгаз Облдольцин. От лица жителей района и от себя лично хотелось бы выразить отдельную благодарность руководителю фонда Аймане Сеевне Кадыровой. Аллах дал мокшалиц ирси дукяхвелва мягкнан аману. И Тумкалинский район имеет огромные перспективы развития в плане туризма, отмечает глава региона. Необходимо привлекать молодежь во все сферы жизни, создавать для этого все условия. Тумкалинский район yok перспектива još дуку дон арчвложителен дон дуку арчвложителен диештош yok kurortne zona ili hediš don juda ciged halbüks bolnia ješel gidekstanci mosod ješpa belčvan gušpu don ciga na mjestu doštol hal edel bello specijalist da ciga jol na mjestu edel молодежь обучаться Deutsch don kecha hatsakuyash don qarayoni abesh dish boich ciga don she bolkaditram she zabosh melaistia bilash bewies bosh du ko handerwe Deutsch in si boy that's don hawalin nahluch chulatsiga du ko belmetish khriyoshru da she zahbol she chabosh don melada kadarati bosh don da öyle süre şey çuva işoş belmetish khriyosh metki ciga don hazduel metahir bosh statsiyonda don angliski mat'am bar don da Тация уж хидош направление белголишош да had направление хидош шун поэтапно да вести идош хош вош на да тига хидол да направление ёвза ёвзуч да и баба битсига да на сид молодежь сидон. Все проблемные вопросы будут в скором времени решены, подытожил Рамзан Хаджи Кадыров. Ислам Иршов Асхаб Керимов при содействии пресс-службы главы правительства Чеченской Республики. Неделя. На базе Российского университета спецназа имени Владимира Путина прошел 11-й открытый чемпионат по тактической стрельбе среди силовых подразделений памяти первого президента Чеченской Республики Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. За звание называться лучшими боролись команды бойцов из России и Беларуси. За зрелищными выступлениями наблюдал и глава региона. Подробности смотрите далее. В чемпионате по тактической стрельбе в Российском университете спецназа имени Владимира Путина приняли участие 22 команды. Часть из них представляла нашу страну, а другая – Республику Беларусь. Более 200 человек смогли продемонстрировать свои навыки. Самым молодым участником военного мероприятия стал начальник отдела обеспечения безопасности главы Чеченской Республики Адам Кадыров.
Для чемпионата инструкторы Российского университета спецназа подготовили 16 упражнений. Каждая из них проходила в условиях, максимально приближенных к реальным. Глава региона лично наблюдал за ходом чемпионата. В эстафете «Дуэль» командам нужно было поражать статичные движущиеся мишени из разного положения оружия, а эта задача не из легких, отмечает Рамзан Хаджи Кадыров. Я готов приветствовать здесь главу Чеченской Республики и Героя России Рамзана После чемпионата состоялась торжественная церемония награждения победителей и участников. За 11 лет работы Российскому университету спецназа имени Владимира Владимировича Путина удалось достичь многих результатов не только в стране, но и на международной арене, где команды из Чеченской Республики неоднократно становились чемпионами. Руководство и инструкторский состав РУС всегда стараются создать для подчиненных самые лучшие условия. Занятия проходят в обстановке максимально приближенной в реальной. Первое место в отдельном зачете заняла команда КРА. Она представляет службу безопасности главы Чеченской Республики. Победитель упражнения «Дуэль» – команда КРА, служба безопасности главы Чеченской Республики. А также от регионального общественного фонда имени первого президента Чеченской Республики Героя России Ахмата Хаджи Кадырова вручается сертификат на сумму 500 тысяч рублей. Второе место занял спецполк полиции имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова и замкнула тройку лидеров команда СОБР Ахмат Росгвардии. Команда полк полиции специального назначения имени Героя Российской Федерации Ахмата Абдулхамидовича Кадырова, МВД по Чеченской Республике Ахмат-1. А также от регионального общественного фонда имени первого президента Чеченской Республики Героя России Ахмата Хаджи Кадырова вручается сертификат на сумму 500 тысяч рублей. За третье место в отдельном зачете среди команд Чеченской Республики награждается команда Федеральной службы войск Национальной гвардии Российской Федерации по Чеченской Республике СОБР Ахмат. А также вручается денежный сертификат на сумму 300 тысяч рублей. Первое же место в основном зачете досталось команде Республики Беларусь ОМОН Мингорисполкома. На второй позиции расположилась УФСБ России по Чеченской Республике «Гранит». Бронзу забрала команда «Шквал» из Иркутской области. Кубками и медалями за третье место в основном зачете награждается команда «Шквал» ОМОН на транспорте по Иркутской области. А также вручается сертификат на сумму 300 тысяч рублей. В ходе мероприятия лидер субъекта вручил ордена Кадырова Адаму Кадырову, Апти Расханову, Рахману Эльдарханову и Адаму Батырову. Такой награды они удостоили за заслуги, связанные с развитием РУС. Высокий профессионализм, проявленный в боевой и специальной подготовке, награждаются орденом Кадырова Кадыров Адам Рамзанович, начальник службы обеспечения безопасности главы и правительства Чеченской Республики. Апти Вахар Салтаевич, майор полиции, старший оперуполномоченный 2-го отделения физической защиты 3-го отдела СОБР Ахмат. Эльдарханов Рахман Рамзанович, капитан полиции, начальник службы безопасности Российского университета спецназа имени Верховного главнокомандующего президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина. Батыров Адам Ибрагимович, лейтенант полиции, начальник тактики огневой подготовки Российского университета спецназа имени Верховного главнокомандующего президента России Владимира Владимировича Путина. В Российский университет спецназа приезжают добровольцы со всей страны для подготовки и отправки в зону СВО. Это одна из крупнейших баз в своем роде, а инструкторы имеют опыт боевых действий в самых горячих точках. Ислам Иршов, Артур Хациев при содействии пресс-службы главы правительства Чеченской Республики «Неделя».
Глава региона посетил вечер профессионального бокса в Грозненском спортхолле «Колизей». Соревнования посвятили памяти первого президента Чеченской Республики, героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Спортсмены показали высочайший уровень мастерства и техники. Главным событием стал бой между воспитанником РСК «Ахмат» Асланбеком Идиговым и Арханом Гаджиевым. Они провели в ринге все 10 раундов. Наш атлет доминировал на протяжении всего поединка. Единогласным решением судей он одержал победу, добавив в свою коллекцию 2 новых титула. Эта победа стала 25-й в его карьере. Ассаламу алейкум. В первую очередь, конечно, я благодарю нашего главы Чеченской Республики Рамзана Ахматовича, который делает большой вклад в развитие такого международного уровня, провести Грозный. Альхамдулиллах. В ходе мероприятия Рамзан Хаджи Кадыров вручил медаль за заслуги перед Чеченской Республикой генеральному директору республиканского спортивного клуба «Ахмат», президенту региональной федерации бокса Али Кадырову. Указом главы Чеченской Республики за личные заслуги перед Чеченской Республикой, связанные с развитием физической культуры и спорта, деятельность, получившую широкую известность и общественное признание, награждается медалью за заслуги перед Чеченской Республикой Кадыров Али Рамзанович, генеральный директор республиканского спортивного клуба «Ахмат». Глава Чеченской Республики, герой России Рамзан Ахматович Кадыров. В Ахматовском районе Грозного появится святыня с 5 минаретами. Строительство идет активными темпами. Также в столице возводится крупнейший в России исламский центр с мечетью, библиотекой и медресе. Он сможет вмещать около 20 тысяч человек. На каком этапе работы узнала Халима Шахидова. Мечеть почти на 5000 верующих строится в микрорайоне Грозного. Возведение святыни идет активными темпами. На данный момент строители заняты внутренними работами. В данный момент помимо штукатурки, электрика и слаботочка его дают. Строительство мечети началось в 2021 году. Святыня будет выполнена в османском стиле. Особенность этой мечети – 5 минаретов. Они будут названы в честь правоохранителей, которые погибли во время одного из терактов на Ахмата Хаджи Кадырова. Ранее такое решение принял глава республики. خزدوق ماجدك تو خسخر دولش دو دیریس خیل علی اردر هر ماجدك دویچ بول چرته هر دیاش قهویک چرته مصرنا دیریس خیل علی اردر جو دقی دیاش تو. А в Байсунгуровском районе Грозного возводится крупнейший в России исламский центр. Сейчас идет второй этап строительства. Активно идут внешние и внутренние работы. В данный момент начато второй этап строительства – отделка мечети камнем, гранитом, сверху и вверх шлабулем, завоз материала, опять-таки камень в основном. И одновременно сейчас начинаются работы по укладке кровли, и Бог булош Бог. Завершающей стадии второй самый главный стадий инзючек, юлшек. Исламский центр будет назван в честь пророка Мусы, мир ему. Он будет включать в себя научно-просветительский центр, библиотеку и мечеть, архитектура в среднеазиатском стиле. Ученый нахбуй шалхир. Хочу междик ше десятого ше нахбуш ламаздеша хонха меттикалер. Культура, чеченская культура, традиции. Хо междик шкаха из бусу динцин слицдинел и культуры. И також до чордац сан дагайтер, цег и пережевывает это. Ой, кёрт алшо ию. По словам рабочих, при строительстве не возникает никаких проблем. Имеются все необходимые материалы, а также оборудование. Для них большая радость принимать участие в возведении святыни. Святыни строит региональный общественный фонд имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. На сегодняшний день в республике почти 1500 мечетей, и это число растет с каждым днем. Халима Шахидова, Имам Юсупов, Юсуп Эжиев, Аслаб Керимов. Неделя.
В медресе имени шейха Ташухаджи Аль-Индари началась приемная кампания. С этого года обучаться там смогут и девушки. Учебная программа рассчитана на 5 лет. Студенты изучают священный Коран, основы ислама, а также тарикат. Слово Халимат Шахидовой. С самого утра у дверей медресе имени шейха Ташухаджи Аль-Индари стоит большая очередь. Она состоит из тех, кто хочет обучаться здесь, собравшиеся в ожидании начала вступительного экзамена. перевод симансижо, дики ам доралиш, то дюш то юрташ, то амош волжуш, рюалиш, цунгар хахи, савар баниш нестелно. Иншалла, алмола, чекверу алам хетсунсой. Экзамен проходит в спокойной обстановке, дети читают суры из Священного Писания, а после экзаменаторы задают им вопросы. Ясин Садуев является хафизом Священного Корана. Чтобы получить более углубленные знания, он решил поступить в медресе. Хафиз дешаво продолжение охшуинц, ака условище командикайоинц, дал лахчакойру хохка. Поддержать поступающих пришли также их родители. Небольшую беседу с ними провел директор медресе Ансар Хитиев. Он объяснил родителям, как проходит обучение, а также рассказал о правилах, которые действуют в медресе. هندالجي شيء زعزق علم جولدن مدول لني عاتنا أخشش شيخ تعمتر لويا استريقتي مرزو تسخيل جولدا إيش أيه بوي دعبي قديلا استريقتي دال مالها يبيرش قوانية ترش إشت أربع قبالبو. Обучение в медресе длится около 5 лет. Студенты изучают священный Коран, основу ислама и вирды. Медресе работает еще с 2004 года, но в 2019 произошли масштабные изменения. Региональный общественный фонд имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова префинансировал строительство нового здания. Теперь это своего рода университет. Совсем недавно прошел первый выпуск студентов, а с этого года в медресе будут обучаться еще и девушки. 2004 года أقا يوقفتشوا إشتيشين غير حالدو يخيشي تونا حجر حجر يوغطون هو باتشانا هو أقا مخكنان إيمانينا بق الله دقر أقا دير ريسخل اللقطون هر حجر ياين هر ين ألس عاشا هر قابا قوبش أقوقعتون ويشتل رزقا حال باخم لاتوش تدولش بات سعرتون دالي خيالور دولشم داتر. Чеченская республика славится своими школами хафизов и медресе. Уже тысячи людей выучили наизусть священные писания и получили углубленные исламские знания. Халимат Шахидова, Юсуп Эжиев, Ибрагим Батаев. Неделя. В Ельском университете открыли новое культурное пространство для студентов из мусульманских стран. А в Сирии растет интерес к изучению русского языка. Об этих и других новостях из мира мусульман в нашей рубрике «Умма». Ельский университет открыл новое культурное пространство для студентов из стран Ближнего Востока и Северной Африки. В связи с этим вуз нанял Лину Софи в качестве второго мусульманского капеллана. Софи, ранее преподаватель и активистка, будет поддерживать духовные нужды студентов, как отметил директор по делам мусульман Амир Баджва. Новое пространство призвано помочь студентам из мусульманских стран более эффективно использовать свое свободное время. После 10 лет военного присутствия России в Сирии возрос интерес к русскому языку. В новом учебном году русский будут изучать 39,5 тысяч школьников и студентов, что значительно больше по сравнению с 2020 годом. В Сирии работают 190 преподавателей, открывается факультет русского языка в университете Дамаска. Минобразование Сирии получило 5000 новых учебников, а также действуют онлайн-курсы и отправляется около 1000 сирийских студентов в Россию ежегодно. В среду Папа Римский жестко раскритиковал правительство европейских стран за их отказ помочь беженцам, прибывающим на лодках через Средиземное море. Он назвал этот отказ тяжким грехом и осудил систематическое нежелание помогать мигрантам. В своей проповеди понтифик подчеркнул, что осознанное игнорирование мигрантов является серьезным моральным проступком. Миграция в Европу по водным путям растет. За прошлый год прибыло 186 тысяч беженцев. И за первое полугодие этого года погибло около 2000 человек.
Посол Палестины в Москве Абдуль-Хафиз Нафаль заявил, что Москва по-прежнему рассматривается как потенциальная площадка для межпалестинских консультаций. Он отметил, что хотя недавняя встреча палестинских фракций прошла в Пекине, следующая встреча должна состояться в российской столице. По словам Нафаля, российские власти подтвердили, что Москва всегда открыта для палестинцев, хотя в данный момент нет конкретной информации о планах проведения встречи в России. Напомним, что в июле в Пекине 14 палестинских фракций подписали декларацию о прекращении раскола и укреплении национального единства. На этом у меня все. Следите за актуальными новостями в нашем телеграм-канале. В Грозном подвели итоги республиканского конкурса сочинений эссе «Герои не умирают», посвященного первому президенту Чеченской Республики, герою России Ахмату Хаджи Кадырову. Его организовала Общественная палата региона совместно с Министерством образования и науки. В творческом соревновании приняли участие более 200 учащихся и студентов образовательных учреждений республики. Первая моя работа была посвящена именно этому человеку, нашему президенту Чеченской Республики, герою России Ахмату Хаджи Кадырову, потому что этот человек является моим односельчанином, чем я горжусь. Об этом человеке можно рассказывать очень-очень много хорошего. Я горда, что являюсь и чеченкой, что продолжаю путь первого президента Чеченской Республики, потому что этот человек тот, благодаря которому мы сейчас тут, у нас есть мирное небо над головой, у нас есть образование качественное, и мы безгранично благодарны этому человеку. У меня на этом все. Увидимся ровно через неделю и до встречи.